В Авдеевке ремонтным бригадам удалось восстановить подачу тепла и горячей воды. Коксахим обеспечивает в сетях температуру на уровне 70 градусов, сообщают в Донецкой облгосадминистрации. Света в городе по-прежнему нет. Ночью город снова накрыл артиллерийский огонь. Один из снарядов попал в многоэтажку, в квартиру семьи с 3 малолетними детьми. Лишь чудом все уцелели. Только за эту неделю в Авдеевке повреждены 114 частных домов и 22 квартиры. Как бабахнуло, вышел сюда, тут все. И дырка вот такая в стене. Ну, я на ночь одеялом закрыл. Та батареи горячие, нормально. Еще ж на улице не очень холодно.